О, пора вставать. Ой. Так, ну что тут у нас? Ой, а где-то внучок сделался. Куда он убежал? На рыбалку уже убежал с утра пораньше. Какой молодец. Так, покушать надо что-нибудь. Ой, что-то совсем голодная бабка с утреца. Ох, полегчало. Ох, хорошо. Так, водичка. О, водички еще можно попить немножко. Ну, ладно, это с собой заберу. Хотя можно одну. Хорошо. Так, ну что, пойдем за хозяйством смотреть, скоро урожай убирать уже. Хе-хе-хе. Так, пойдем. О, Палыч что-то работает, что-то молодец. Так, что тут у нас? Что такое? Капец! Где весь урожай? Нет урожая совсем, конца-то конце. Разграбили ироды гребаные эти. Роботы, вы куда смотрели, блин? Куда ты смотрел, собака, блин? Блин, и тут дыры, ведь забор опять покосили. Пойду Палычу пожалуюсь. Палыч. Ты знаешь, что случилось? Чего? И мне роботы напали ночью. Вы не видели, что произошло? Представляешь? Весь огород разграбили. Нет. Офигеть. Совсем ничего нету. О, здорово. Я недавно приехал. Розовая борода. Палыч, вообще все разграбили, весь урожай, то, что мы... Что произошло? Верой и правдой трудились мы, урожай этот делали, в машину эту делали поливалку, они все сожрали, роботы ночью. Что делать? Как? Ой-ой, Палыч. Надо как-то огород защищать. Слушай, Палыч, мне надо это самое, ночью холодно было, может дома камин сделаем пока у меня? Ну, слушай, можно. Ну давай, бери кого тебе надо, работяг своих, пошли ко мне. Мы же с тобой договаривались. Слушай, давай сейчас зайдем к тортику, там, не помнишь, их дома нет, я просто недавно приехал. Ну пошли зайдем к портику к этому. Сейчас посмотрим, что он там портит. Подъем! А шо? Отчиняйте хату. Открыто. Здорово, бородатые, ну чё вы тут? Здорово. Завтракаем. Дмитрий Васильевич, ну чё ты? Покушали? Да, покушали. Чё вы делаете? Планы есть какие на сегодня? Нету. А вроде ничего. Как нету плана у вас? Это молодцы, вы шо? А шо у вас тут лежит? О, Палыч, смотри, у них кирпичи везде тут лежат. Я говорю, не зря зашли. Ничего себе, откуда у них тут кирпичей полные шкафы? Так, закрывайте, фу, воняет, чё вы открыли-то? Фу, блин, мужики живут. Все, мужики, вы если не заняты, пошлите Палычу помогать будете. Идем. Смотрите, у меня к вам просто партийное задание. Тортики и Дмитрий Васильевич. Смотрите, у меня весь этот забор. Короче, тут покрали все. В общем, жрать нечего, мужики. Господи, что здесь Поэтому происходит? давайте городите забор. Что ж делать? О, баба, Давайте забор а что пошли. тут за сумки валяются? Не знаю, сумка какая-то. Посмотри, что там внутри. О, там, смотрите, посевные немножко, морковочка. Что там еще? Еще трубы какие-то. Короче, это инструменты. Это, наверное, внучка сумка осталась. Не знаю. Ну, я тебя понял, тебе надо забор восстанавливать. Ну, Палыч, это они сами делают. Пошли. Ну, да. Камин. Пошли намечать, где там у тебя. Ой. Да, вот. Отчиняй хату. Ты ж в сидя домой идешь, что ты звонок звонишь. Да я перепутала Кутузова. Короче, Палыч, смотри, вот тут, по-моему, хорошее место. Эту кровать убирай. Кровать эту убирай, вместо кровати тут камин делай мне. Вот так вот. Хорошо. Каменно-кирпичный, вот, разбираю. Бз-бз. Дело пошло. Как его? Каменно. Да. Да. Каменно-кирпичный. Да. Слушай, а тебе размерами какой, смотри. Вот как кровать, так и делай, да. Так, а на одну палку левее. Вот тут вот. А вот середина тут есть. Ну, ладно. Ну, делай как Буду надо. ладно. Делай как надо, да, короче. Так, хорошо, намечаем. Во-первых, нам надо пол вскрыть и залить бетон. А то у Это нас правильно, всё погорит. Палыч, это ты мыслишь человеческим образом.
Вот, и стенку тоже, ж, наверное, убирать будешь, чтобы там Ну, не тут прожгло ее. да. О, Поэтому слушай, а тут можно будет плиточкой потом этот самый. Если молоток там, мне в рот. Вот. О, все, выбили, выйти можно, хорошо. Вот тут грязища. Аккуратно. А, что? Стена упала. Да? Не видел. Да. Окей. Палыч, у меня Давай, туалет на стену открытом кирпич. воздухе потом сделать надо будет. Что там, У тебя, смотри, уже что-то начинается. что там происходит вообще? Куда, кто? Палыч. Может, сделаем кирпичный... Да. Да. Юбакс Банни, у концов-то конце, что такое? А где эти муделки, которые... Смотри, все починили уже, Кутузовы. Молодцы. Не, ну кирпич на кирпичном, думаю, будет сливаться. Ой-то вы покрасили, мужики, вы прям Ничего, какие-то быстрые, как собаки бешеные. Красный покрасим. Молодцы. О, хорошо, получается. Вообще красота. Пойду смотреть, что там Палыч делает. Ну-ка. Ох ты, ля какой. Бабка вот Так. тут постоит, никому, надеюсь, мешать не будет. Блин, сесть надо. Слушай, бабка, тебе сверху полку делать? Ну, не знаю. Посмотри сам. Потом Там посмотрю. цветочки всякие Если еще поставишь, не понравится, бутылочки ты же спрячешь. сам будешь переделать, Палыч. Ну, по факту-то да. Так, слушай. Ну-ка. Ну, О, Кажется, где-то полка завалялась. Палыч, давай однокостровый, наверное, сделаем, не? да? Ну, Или- давай посередине бахнем. Да, Ну, видишь, ты- а там золь... что-то не... Ты ж попросила... Так ну, давай с тогда- правой стороны режь на одну. Или толстые стенки делай вот тут так. И Слушай, давай, да. тут так вот. Чтобы... О, лепотская лепота. Только вот тут убрать надо, Палыч. Да, Молоткович. Палыч Молотковский, сразу видно. О. Так, ну тут можно по факту немножко сузить, потому что у нас идет нагрев-то не полностью, а так. Ты чуть-чуть давай сдвинуто. сузивай, ну не сильно сузивай там. Во. У меру сузивай, Палыч. У меру. У меру сузивай, да. Чтоб все было в меру. О, руки помойте потом, обед когда будет. Ну, так, конечно, мы сейчас этот в растворе руки испачкаем. Ну да, и главное, что не в этом самом, не в ну ты понял, в общем. Да. Да. Палыч, вот тут тоже дыра, смотри, надо цементом зацементить. О, гора, давай, на, заливай, вот тебе цемент. И краску привез. Это прошлогодний. Да, ой, а куда он пропал, цемент? А я все уже убрал. А, ты уже залил, уже молодец. Сейчас проверим, есть. коняга Отойди, жарить буду будем. красить. Но это потом. Бабка, отойди. Все, Подожди, тут понял, надо принял. Сейчас бахнуть тебе деревянную, да, декоративную. Палыч, делай еще как надо. Какая деревянная? Давай каменную делай. Это погорить, падла. Или не? Не будет, не будет. А, вон так вот оно, да? Ага. Так она поверх кирпичей лежать будет, она не прогорит. Слушай, а тебе камин в какой цвет? Какой тебе больше нравится? Палыч, давай, я не знаю, делай его красивый какой-нибудь. Можно в белый, как в Европе. Не, фигня, его выможется быстро всаживать будет. Мгм. Давай темный какой-нибудь, красный. Серенький. О, Ладно. серенький неплохо, но... А давай посветлее серенький. А то он как-то такой не блеклый. Во. вот. Красненький классно выглядит. Ну, красненький у меня уже был, давай серенький сделай. Хотя не, Палыч, делай красненький, потом перекрасим, если не понравится. Да, если у тебя банок красок тоже вроде было много. Тут вот он по-любому уже сажей будет, поэтому черным сразу закрашиваем. Да, так и сделай. А и тогда снизу тоже в саже будет, так тоже в черный. По-любому к гадалке не ходим. Так, а тут каким, Палыч, цветиком? О, да, вот таким. Ля, какая лепота. О, А дерево залокализуем. чё? Лаком покроем. А, Палыч, может, ты зря полку тут так продлил сильно, не? Как она А что держится? не? Ой, Нормально, красиво. А мо- наклею на саморезах. Понятненько Бабка, то.
Лепота. Ну шо, мужики? Можно камин часы. А это, Палыч, а что там, блин? Я сейчас тут изгородь поставлю, чтобы... А что там с трубой-то? С трубой ее вывести еще надо. Так давай. Зачем мне часы тут на камине? Убирай. Чтоб камильфо было. Не камильфо, а там Да. что-нибудь другое повесим. Мне кажется, Палыч, тут надо Так. вот эти кирпичи убрать. О, тут можно посмотреть. Труба. Блин, не видно, что там труба куда пошла. Труба пока никуда не идет. Труба пока в никуда. Бабка тут красить залезла, между прочим, от сажи. Концов-то конце. С внутренней стороны... Ай-яй-яй-яй, бабки голова закружилась. Что-то страшно. Так, Давай, черный. вот, тут тоже. Закрашиваем. Красота. Это все из-за макродекской ситуации. Так. О, лепота какая вышла. Бабка на улице тоже делаем. Да, сейчас, подожди, тут уберу краску эту всю. Так, о, хорошо. Только, наверное, может, полку выше надо было чуть-чуть. Палыч низковато полку сделал. Ладно, потом попрошу его перенести повыше, а то бабка какая-то по самую полку какая-то. Полка не... Ой, тут Палыч, слышишь, надо полку выше сделать на 1 выше. Да, перенеси ее, Сейчас, пожалуйста. стремяночку. Оп, Ой, ты стрёмный какой мужичок-то. повыше. О, да, вот подними еще по кирпичу везде добавь. Ага. Вот так. Сейчас, на клею подержится. Ну, клей, да, он Упадет. такой. И тут, да, можешь вот перегородочку теперь сделать. Кирпичную, чтобы полка не горела. О, теперь лепотинская. всё. И сзади там пару кирпичей положи, там вот посмотри тоже. Да, там этот Полочку сам. полакируешь, потом все будет А тут красиво. тоже, кстати, так же. Да, такое красиво. А, вот так вот, да, так можно было. А, так тут вот так вот вообще можно сделать. Тогда. О, так это уже будет как крыша, Палыч. Это не сильно может камильфо, не? Так зато знаешь, тут и чашки, и кружки, и все поставить сможешь. Сильно И- уже много Мальчики, места. и цветочки, и картины даже. Да, ну, в общем, лакируй, сейчас посмотрим, как получится. Там, если Так. мне не понравится, бензопила всегда в наличии. Так что, Ну и ручная ножовочка. вопросов нет. Ну что, давай, пошли посмотрим, что там мы с крышей сделали. Где там? О, туалет уже делают, молодцы какие. О, там что, какая каминная такая ситуация. Так, ну Бабка. что-то... А чё это не до конца сделали эту? А не знаю, на крышу не я залезал, там кто-то с крыши что-то До конца надо трубу сделать-то, блин, чтобы она, Палыч, доделай. Доделай. Слышишь, баб? Шо? А кто здесь насерил в углу? Да не знаю я, шо ты... Роботы это все. Так, да. Дальше заходим, да. Пробую, Палыч, ну что, запускать огонь или рано еще? Запускай, сейчас будет. Так а ты там темнеет уже, блин. Ты там не обожжешься? Не-не-не, нормально. Там... Так а чё так и не доделали к эту, как ее, трубу-то? А чё? Труба доделана. Какая вот труба. доделана? А вот это сужение зачем там такое? А это сужение, чтобы просто как бы выходило, а не будет она широкая такая быть. А, чтоб вода не залила. Ну понятно. Да. Все, тогда приходи зажигать будем. Все, давай, пробуем. Одна штука, окей, пошли дело. Палыч, заходите, посмотрите, какая лепота. F12 мне в одно место. Вот это да. Как Слушай, теперь? труба правильно А работает. тепло! А тепло, как тепло. красиво, О, Бабка, тепло. посмотри на улице, у нас и труба хорошо работает. Ну-ка, покажи. А ну, Ой, как лепотинский-то. Кто тут подъемник поставил? Красота. Ну тут лайкос полюбе Палычу. Вот это лепотин. Все, Палыч, спасибо большое. Вот это у тебя бригада. 2 Ай, всё гада. понятно. Можете забирать, кушать первую. Эту самую. давай, Павыч, бери. Ой, Палыч, что-то дрова кончились. Что делать? Что делать? Давай туалет разбирать. Не, ну да, вопросов ноль. Подкинь дровишек. Будет Ща. красота из леса. Ой, как... Заходите, заходите. Бабка, в туалет, иди глянь. Ну, дверей нету только что.
Ну, дверь доделывается. А в принципе уже лучше, чем было. Палыч тут что-то маструет еще. Вот так вот, ну-ка Ой, закинь. только надо перегородочки поставить. Во, лепота. Ты понимаешь, какое. Да тут тоже по центру пускай стоит Палыч, все красиво. Да, он хорошо. Вот это лепота. І в чорний цвет давай, що вони обгорели. А ну это как краска будет противосгорающая. Давай черную. О! Все лепота прям. Ух ты, как красиво-то. Ой, Палыч, спасибо. Вообще, Не за что. копейчик. Зато греет хорошо. Все, садитесь, кушайте. Вот вам бутерброды. Заходите, жрите, пожалуйста, Да. господа. Спасибо. Присяжные. Я тут приготовила, пока вы. Иди, этот, тартамордовый, заходи. Угощайтесь, пока это убираем, это закидываем и опять греемся. Ой, все, красота-то какая. Ой, хорошо, А слушай, а кровать? А ничего, у меня кровать там в спальне еще 2 есть. Ну хорошо. Бабка, а что у тебя